вечер, дорогие друзья. Перед своим выступлением я хочу вас предупредить. Да, вам придется слушать этот дебильный милый голос. И сейчас многие девушки в этом зале уже ненавидят именно меня. Потому что парни любят таких то милых, как я. А еще я вызвала когнитивный диссонанс о барышень в этом зале. Место подойти ко мне сказать, слышь. Это как ищи, только в другой части города. <свист> <свист> Кто-то не Нет. И тут уже когнитивный диссонанс встал у парней. У встал. <свист> <свист> как такая милая девушка может ночью возвращаться со стендапа из академов в тролейку? Все просто. Я тупая. Еще я как бы с тобой ношу гаечный ключ. <смешная> Что, <правда> вас, я даже не смешно. гаечный ключ. Но и шутка в тему. Пока Чип и Дэл спешили на помощь, Жиг нехило так раскрутил гаечку. Шла тема в отношениях, я хочу поговорить и сказать такую вещь. Парни заботятся о своей бороде лучше, чем о девушке. Ну смотрите, нам подарить цветы, игрушки, будете в рестораны, в кафе, в забегаловке, в дядю мы потом толстеем, и вы нас кидаете. А о бороде. Купили пену, бритву, лосьон для бритья, лосьон после бритья, лосьон во время бритья. И говорю, что забываю дышать. <свят> В общем, что я подумала? Бородой быть круче. Потому что парни покупают больше для бороды, чем для девушки. Они побрились, и либо у них нет бороды, тогда они всякими, всякими лосьонами мажутся. А если у них есть борода, то они покупают шампуни для шелковистых волос, для того, чтобы был объем. Да, Аслан, по национальности он казах. <свят> <свят> Спасибо, с вами была Ева. Далеко в будущее, по жизни.